хорошие. Я рядом. Я всегда рядом. Мы вместе. И так будет всегда. Подождите! Нет! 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 Только не сейчас! Они снова пришли! Идите ко мне! Быстрее! Держитесь за меня крепко! Не отпускайте, слышите? Я вас очень люблю! Мам, мне больно! Почему так больно? Когда это закончится? Пожалуйста! Мне больно! Мама, подождите! Пожалуйста! Не надо! Я вас очень люблю! Больше всего!